Батя, Что такое? у меня кашель. Кашляешь? Чем лечить? Ну, не знаю, возьми пектусин. Что это? Пектусин? Ну, я не знаю, я последний раз их ел в 6 лет. Сосед показал из старших. Такие вкусные мятные таблетки. Я на следующий день взял серебряные полрубля с Лениным. Купил в аптеке на весь двор. И все съели по пачке, по две. Сели смотреть мультфильмы на ковре. Что было потом? Потом пришла мама Тани и Лены, поставила всем клизму, и праздник закончился. Adaptive Punk.